ветряная мельница. Вот эти все сделаны моими руками. Шкатулки, скворечники, колодцы, мельницы, каждая деталь вручную. Говорит, талант от отца. Своими руками пенсионер Гусман Хасаншин сделал уже несколько сотен изделий из дерева. Свой дачный участок превратил в настоящий уголок старо-татарской деревни. Вот конь есть, нужно или можно делать тележку. Сани, лошадь, тележка. Он не просто создает экспозицию. Здесь все дышит атмосферой 19 века. За столом чай из самовара, а мельница не только атрибут деревенского интерьера. В ней настоящее молотое зерно. Вот эти уголки. Вот сюда. Такие деревянные сундуки с орнаментом сельчанин готовит для детсадов. За свою жизнь сделал их не менее 500. В подарок знакомым, близким и просто желающим. На уроках труда дает мастер-классы, а дома создает шедевры вместе с внучкой. Я им очень горжусь. Он очень старательный. Например, стол. Мы это делали, когда мне было 11 лет. Мы его делали из дерева. Это называется книжка-шкатулка. Здесь можно хранить любые вещи. Дома целая мастерская. Здесь можно найти все от бумажных открыток до предметов мебели. Дерево не основной материал мастера. В его коллекции шкатулки из обычной газеты и пленки, но с особым креативом. Некоторые из целой мозаики семейных фотографий. Изготовить такую бумажную вазу здесь можно буквально за 2 дня. На вид небольшая, но в ней 1500 модулей. В каждом цветке не менее 100. Изготовить простой элемент может буквально любой 5-летний ребенок. Так, упорядочивая и скрепляя модули, можно изготовить любой узор. Многие работы мастера уже переданы местным музеям и отмечены призовыми местами на всероссийских конкурсах. Юлия Муратова, Ринат Сафин, ТНВ, Балтасинский район.